Пещера, они идут пещеры. Вот там на камушке, там вот не камушек. Зашевелились. Котики наши сильно ушли глубже, пока мы их не видим. Спустилась поближе к котикам. Они совсем пьяные, совсем рядышком, они серенькие, такие хорошие. Камни. Свой небольшой отлив, поэтому все видно. Воды прибыли. Вот это уже дельфин. Ну давайте еще, покажитесь ближе. Сейчас, наверное, готовится мероприятие бракосочетания, скорее всего, потому что так кресла установлены. И здесь, скорее всего, жених с невестой будут давать клятву верности прямо в берегу океана. А здесь они будут праздновать под крышей. Перед нами лежбище котиков. Это детский пляж. Но на нем обосновались котики, выводят своих детенышей. Подошли поближе, посмотрите, сколько котиков. Это в основном детеныши. Взрослых я здесь не вижу. Взрослые, наверное, добычи корма для детей.